Bonjour mes enfants, nous continuons à étudier unité numéro 8 «Comment ça va sur la Terre». Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем изучать цикл 8 «Как дела на Земле». Maintenant, vous pouvez corriger les erreurs dans le texte que vous avez fait dans la dernière leçon. Voilà le texte. C'est notre planète. Il s'appelle la Terre. La Terre est très belle mais très fragile. Sur la Terre, il y a 4 océans et 6 continents. Sur la Terre, il y a beaucoup de lacs, de mers, de bois, de montagnes, de fleuves. Ces lacs et ces mers sont profonds, ces montagnes sont hautes, ces bois sont épais. Il faut respecter la nature de la Terre. Comment? Par de petits gestes. Ne pas jeter des papiers par terre, les mettre dans une poubelle. Il faut faire tout pour respecter la nature. Итак, ребят, вы можете исправить ошибки в тексте, которые мы делали с вами на прошлом уроке. Слова, которые вы должны были вставить в этот текст, выделены красным шрифтом. Посмотрите, и у кого не так, исправьте, пожалуйста, свои ошибки. Les enfants, pensez et répondez à la question. La nature, qu'est-ce que c'est? En utilisant le modèle, je pense que la nature c'est, ou bien je pense que la nature ce sont. Итак, ребят, подумайте и ответьте на вопрос. Природа, что это такое? Дайте свои примеры. Используя следующую модель. Je pense que la nature c'est. Я думаю, что природа это. Или же je pense que la nature ce sont. Я думаю, что природа это. Да? Первый случай у нас единственное число, а во втором случае у нас множественное число. Для того, чтобы продолжить нашу работу с текстом «Ma planète Samuel regarde», нам надо с вами, ребята, познакомиться с лексикой, которая поможет нам выразить причину и вероятность. Pour exprimer la cause, чтобы выразить причину. Мы с вами использовать можем вот эти выражения, которые даны на экране. Écoutez-moi attentivement. À cause de, à cause de. Или grâce à. Grâce à. Итак, из-за или по причине. À cause de. Благодаря. Grâce à. Pour exprimer la probabilité, чтобы выразить вероятность, мы с вами используем немножко другие слова и выражения. Слова эти подчеркнуты у вас в предложениях. Первое подчеркнутое слово sûrement, наверняка. Sûrement. Vous avez sûrement lu cet article. Вы наверняка читали эту статью. Sûrement. Следующее слово подчеркнутое. Certainement. Certainement. Конечно же. Vous trouverez certainement des amis intéressés par cette proposition. Вы, конечно же, найдете друзей, заинтересованных этим предложением. Certainement. Следующее выражение. Ça doit être très intéressant. Ça doit être. Ça doit être. Это должно быть. Les émissions Ushuaïa, ça doit être très intéressant. Encore une fois, doit être, ça doit être, это должно быть. И еще одно слово, которое вам дано, probablement. Probablement. Вероятно. Il est probablement parti en expédition. Он, вероятно, уехал в экспедицию.
Итак, давайте повторим еще раз слова. À cause de, grâce à, sûrement, certainement, ça doit être, probablement. Maintenant, les enfants, relisez s'il vous plaît le texte et écrivez les exercices 6 et 7. Ребята, перечитайте, пожалуйста, текст «Ma planète, ça me regarde». «Моя планета, это меня касается». И выполните упражнения 6 и 7. Посмотрите на задания. Надеюсь, вам они понятны. Voilà, exercice numéro 7. Complète le texte de cette annonce publicitaire par les mots et les expressions suivantes. Итак, упражнение 7. Доукомплектуйте текст этого объявления словами и выражениями следующими. В первой строчке вам даны слова и выражения, а ниже дан текст объявления. Devoir. Commencez à chercher des informations sur l'écologie de notre ville natale. Начните, ребята, собирать информацию об экологии нашего родного города. Как вы знаете, любую тему мы с вами заканчиваем проектом. Bon chance. Au revoir, mes enfants. Удачи, ребята. До свидания.